Всем привет, меня зовут Катерина, я фудблогер, ведущая мастер-классов и гастрономических шоу. И сегодня мы находимся в 3 вокзала депо и отправляемся в корнер Мондоматте. Я очень люблю итальянскую кухню, а особенно южные регионы. И Мондоматте именно эти блюда и готовят. Мы отправляемся туда и изучим, что же едят в Апулии, какие вина пьют и что такое пуччо. Пойдем? Бонжорно, рагацци. Меня зовут Виктор. Я бренд-шеф Пиццайола. Пиццайола – это тот человек, который готовит пиццу. Сегодня мы находимся в корнере Мондоматте. Здесь мы готовим итальянские блюда. Это пуччо, пицца, паста. Адьямо. Бонжорно. Бонжорно. Меня зовут Катерина. Очень приятно. Меня зовут Виктор. Мондоматте – это безумный мир. Да. И это название, мне кажется, потому что здесь небольшой уголок гедонизма в этом безумном мире, есть, да. где мы сейчас приготовим пиццу и еще что? И пуччо. Вот Сейчас пуччо. мы начнем готовить именно пуччо. Пуччо – это традиционная итальянская лепешка из региона Апулия. Как готовим? И чем она отличается вообще от другого вида итальянского хлеба? Потому что, мне кажется, зрители и среднестатистический человек только узнал, что есть римская пицца, неаполитанская, обычная, а тут теперь еще пуччо. Все начинается с теста. Оно готовится у нас минимально 72 часа. То есть это процесс ферментации. Тесто становится легким, воздушным и менее калорийным. Так, как мы ее готовим? Она была таким у нас как шарик для пиццы. Да, в целом. мы берем заготовку, слегка мы ее раскатываем. Далее масло оливковое, слегка смазываем, растираем. Можно я так Да, сделаю? конечно, нужно полностью это все дело. Господи, как приятно. Так, дальше. Все. А далее мы отправляем нашу пуччо в печь. Какая температура в печи? Температура в печи приготовления это почти 400 градусов. Так, и она сейчас можно будет раздуется, увидеть, да? То есть как она такая, как начнет шарик. расти. Да. Открываем, достаем. Так, главное мне... Так, я немножко помогу, у меня есть здесь более... Есть побольше. Давай, я тебе сразу на лопатку положу. Давай. Вот так вот. А, смотри, какая она хорошенькая. Это просто идеал. Супер. Кто молодец, кто молодец. Ты молодец. Так, что мы дальше с ней делаем? Дальше. Разрезали, но не до конца. Так. О, какая она. Можно я потрогать? Да, конечно. Это кармашек для начинки. Сюда мы сейчас положим песто. Да. Господь, какой зеленый. Да, и здесь тоже. Моцарелла. Моцарелла. Куда мы без моцареллы? Курица, она готовится у нас в сувиде. О, боже мой. То скажи про сувид, пожалуйста. А то не- Сувид – это технология приготовления, которая при определенной температуре варится в вакуумном пакете. Это может быть курица, мясо. То есть мы по этой технологии делаем курицу, куриную грудку и ростбиф. Она получается более нежная в сувиде, и она более насыщается. Нежная, вкусом. сочная. Теперь мы будем это выкладывать уже вниз. То есть в нижнюю печку. Это отличается температура? Да, здесь у нас температура чуть ниже. Как раз таки мы подплавим моцареллу. У нас запечется чуть-чуть курочка. Наша сама пуччо станет хрустящей, тонкой корочкой. О, блин, Да. Моцарелла у нас. подплавилась. Курочка поджарилась. Сначала стратачителла. Строчителла мы готовим, Какая она производим. сливочная. Это собственное приготовление. Собственное? Да, у нас есть своя сыроварня. Она находится в одном из ресторанов. Мне сейчас с ней нужно останавливать, потому что как с песто много не бывает. Все это дело распределить. Господь, Господь. Не, мама мия. Мама мия. Я уже все не могу. Я уже вижу эти сочные томаты. Это что вообще такое? Запрещенка какая-то. Здесь мы добавляем немножко томатов. Так, и базилик. Да? Базилик – это
Это авторский ход. Авторские, да. Да. Просто какой цвет? Вот это вот что такое? Это тоже запрещенка какая-то? И салат. Микс. Это наша пуча новая, которая скоро появится у нас в меню. Сидим. Конечно, это просто Боже мой. невероятно. Мама мия. Да вообще что? Это очень вкусно. Очень. Она такая хрустящая. Мне кажется, это вот те, кто любит корочку от пиццы, такую хрустящую, ну, чуть, вот я не могу удержаться. Да. Очень сочно. Тонкая корочка хрустящая, внутри тесто мягкое. Очень много. Вот если это сделать даже вот так, то это все, оно идет. Она течет. Да, это вообще. Ты как Очень курица какая нежная. Она вот была бы какая-то другая, вот на гриле, Да, и еще она как была раз бы таки- суховатая. Да, А здесь за чтобы- счет сувида она нежная, дополнительно. В общем, это ну что, мы уже съели нашу пучу, она была невероятно вкусная, и именно поэтому мы ее приготовили и съели. Но теперь мы переходим к пицце. Пицца у нас неаполитанская, правильно? Чем она отличается от римской, например? В первую очередь, количество дрожжей, которое мы добавляем, оно минимальное. Только неаполитанская пицца. Именно сам процесс приготовления пиццы в 2017 году занесен в список культурного наследия ЮНЕСКО. Единственное, что у нас не хватает здесь, это дровяной печи. И сейчас мы приготовим неаполитанскую Самую пиццу. вкусную. Самую вкусную. Парма, руккола, пармезан. Ты сказал, что сам процесс занесен в список наследия. Какие этапы вообще? Вот мы сейчас наше тесточко такое, оно мягенькое, вообще приятное, кинули. Что мы делаем дальше? Оно как-то требует нашей нежности и участия. Здесь на данном этапе мы должны правильно открыть тесто. Сразу делаем Бортики. бортик. Да. Можно я потыкаю? Да. Можно вот так Да, раздвигать вот её? подушечками прям. Но это очень нежный процесс. Мне кажется, это про любовь. Мы разминаем посильнее. Опять массаж. То есть тесто у нас получается тонкое, но с большим пышным бортиком. Также с этой стороны. Вот этот воздух, весь, который есть, мы вгоняем в бортики. И когда на корочке имеются такие загорелые точки, пузырьки, это говорит лишь о том, что тесто было приготовлено правильно, правильно ферментировалось. Но вообще в Неаполе очень часто пиццу раскатывают вообще вот таким способом. Так. То есть лишнюю муку мы убираем, и вот такими движениями мы ее открываем. Я сейчас смогу это сделать? Или я Это порву? будет надо немножко Это потренироваться. Да, Ну, я вот так буду, как котик да. растягивать ее. В целом хорошо. Едем дальше. Убираем всю лишнюю муку. Это я могу. Далее добавляется соус. Снова томат. Все выкладываю? Томаты в собственном соку, соль, перец, базилик, оливковое масло. Размазываем, да? Самое главное, сильно прям не нажимать. Да, прям можешь до бортика смело, вот до всех, до этих бортиков. Моцарелла. О, так, столько. Да. И от себя еще чуть-чуть. Открываю? Да. Открыла. Сколько Далее. минут запекается пицца? Неаполитанская пицца готовится от 60 до 90 секунд. Какая красота. Вот я очень люблю упаковку, и когда ресторан Корнер подходит к вопросу упаковки с такой любовью, ну это же приятно. Ты доел пиццу, а тебе спасибо. Так, сейчас, секунду. Чуть-чуть перевернули. Подрумяним другие бочка тоже. Ножнички. Для Можно чего я? нам? Нам Для того, подрезать? чтобы подрезать именно бортик,
Просто когда ножом для пиццы режешь, И здесь оно тоже? тесто это проминает. И, Можно я? Да, вот там, ну вот просто так же у нас Ага. на 4 части мы режем. Да, и далее уже ножом. Рукола. Какая красивая парма. Мне кажется, она даже вот переносит немножечко в Неаполь нас сейчас своим запахом вместе с пиццей. Угу. Черри. Немножечко светофора. Так, ну мы сейчас, как во всех мемах, когда пармезана много не бывает, трите еще сыра. Да. Прямо. Все это обильно посыпается. Я знаю точно, что можно есть итальянскую любую еду и не поправляться ни на грамм. Да, можно. Это ультиматум. Можно. Самое главное не думать о том, что ты будешь поправляться. И еще, какие самые главные ингредиенты, вот по твоему мнению, в любой итальянской еде? Вот для меня, например, это сочные томаты. Ну и глютен, конечно же. Базилик. Базилик. Свежий, душистый базилик. Это, наверное, ну, для меня это вообще Да. самое важное. Наверное, все, что пицца, пуча, паста, свежий ароматный базилик, он всегда даст именно вот это настроение Италии. А какая любимая паста? Нет. Сложно выбрать, понимаешь? Поэтому Очень сложно. я поэтому даже не спросила, какая любимая пицца, потому Не, что ну здесь, пицца здесь можно уже было легче. такой кружочек поставить над Да. головой. А какая любимая пицца? Нет, пицца это маргарита. Маргарита? Маргарита. Базовая? Классическая, базовая, да, правильная, маргарита хорошая. Лучше нее, на мой взгляд, вообще, ну, сложно что-то. Я соглашусь, Поставить. потому что она Классика. идеальна. А, еще, знаешь что? Обычно пиццу привыкли видеть вот в таком виде, и у нас пицца – это еда на компанию в основном. Мгм. В Италии, как правило, пицца – это еда на одного, На одного человека. человека. И ни в коем случае Не никто делиться никогда пиццей. с тобой не поделится пиццей. Знаешь, что мы сейчас сделаем с этой пиццей? Как, Что же? по моему мнению, во-первых, мы ее съедим, естественно. Во-вторых, мы возьмем Обязательно. ее с собой, и это классно, что у вас есть доставка. Да. И я могу заказать такую, я просто не могу, посмотрите на нее. Какая она красивая и ароматная. В общем, пойдем скорее пробовать. Самое главное – это солнышко, лето, бокал холодного игристого и невероятная пицца. Мы поделим эту пиццу. Конечно, в Италии этого не одобрили. Слов нет. Что может быть лучше пиццы знойным, жарким днем? Пицца с лимонадом. Пожалуйста. Я считаю, что у вас просто идеально получилось раскрыть многогранность вкуса южного региона Италии, потому что это действительно то, когда нужно выбирать качественные ингредиенты, потому что вот эти продукты, они раскрываются во вкусе, когда ты их правильно готовишь и правильно подбираешь. Это, как по мне, великолепно. Спасибо. Приходите, пробуйте. Корнер Мондомата, депо, 3 вокзала.